Всем привет, дорогие друзья! Рада вас приветствовать. У нас дождик за окошком. Я, как обычно, на рабочем месте. Погода прям, знаете, такая осенняя-осенняя. Вот еще чуть-чуть и пойдет снег. Кстати, передавали снег в пятницу. Сегодня среда. Да, сегодня среда. Вот, ну типа передавали мокрый снег в пятницу. Но чувствуется, что температура понижается уже, так, знаете, холодно. В общем, что? Камин сохнет. Почти готов. Ну, конечно, заколхозила сильно. Это мой первый камин. Грубо говоря, мне никто не помогал. Все сама, все отсюда. Скажу я вам. Ну, если требует душа, нужно. Что вам рассказать? Мне дали отопление, но весь этаж не обогревается. Обогревается только мой кабинет. И, соответственно, смысла того, что здесь обогревается, абсолютно нет, потому что очень холодно. Но я не раскисаю, я не ною, что мне холодно. Практически своим только. Вот. А так в целом нормально. Нормально. Жить можно. Сегодня делала, делаю игрушки. У меня тут 3 дня никак не высыхали, в общем-то. А вчера включили отопление. И то, знаете, так интересно включили. Сижу, чувствую, что очень холодно. Уже все, прям совсем холодно. Значит, спускаюсь уже после рабочего дня. Девушка стоит, которая тоже тут работает, но на 1-м этаже. И я так думаю, дай спрошу, дали отопление или нет. В общем, она говорит, что дали. На 1-м этаже было отопление, а я без отопления сижу. То есть, на утро я прихожу на работу, щупаю батареи на 1-м этаже, они теплые. Прихожу к себе в мастерскую, у меня здесь снег, пурга, метель. Думаю, ну что, пишу своему арендодателю, мол, так и так, будьте добры, отопление мне включить. Через час приехал, включил мне отопление, все забылось. Как-то так. Потом вам покажу, что у меня получилось с камином. Конечно, его сильно заколхозило, очень сильно. Я не строитель, очень тяжело, без помощи его на самом деле собирать. Это такой, знаете, квест такой. Вот, нужно, у меня были эти носки, такие, знаете, что вешать. Посмотрю, может, я их повешу, а может быть другие. Вот, надо еще гирлянду, такая, которая именно от сети. Я так подумала, думаю, я разорюсь на батарейках, думаю, надо мне маленькую от сети. Вот, заказала на садовод маленькую от сети и заказала гирлянду на елку домой, потому что с дома притащила же сюда. Вот, так что потихонечку обживаюсь тут. Вот, работаю. Пойдемте покажу вам камин. Если смотреть на него сдалека, то очень даже неплохой каминчик получился. Но заколхозила я в чем? Во-первых, сверху это у меня пеноплекс. На фото вы видите его абсолютно белым. Да, ну не считая вот этой вот оранжевой штуки. Но на самом деле, когда подходишь, цвет меняется. Видно, да, такими полосами. Ну, в общем, еще красит и красит. Ну и, конечно же, Катя резала пеноплекс очень ровно. Поэтому сюда, конечно, хочу что-нибудь декоративное. Практически везде прилепила вот такие вот, хотела сказать сайдинг, но это, как его, плинтус. Вот, плинтус. И, конечно же, у меня стыки очень красивые, поэтому замазывала их зефирной полимерной глиной. В общем, получилось то, что получилось. Ну, если его, в принципе, украсить, то будет очень даже и неплохо. Товарищи ждут, когда уже станут на свои места. Но ему еще, конечно,
разочек красочкой пройтись надо. Потому что, видите, вы его прям в белом цвете, но на самом деле нет. На самом деле он еще зеленоватый. Вот прям вот как вот здесь вот. Вот так вот все это видно. Вот. А я уже сейчас пойду домой, потому что уже доделала то, что планировала. Вот. Красота. Вот. Все, что планировала, я сделала. Разобрала дедулю тут, кстати говоря. Завтра, наверное, буду собирать. Вот, уже все купила, все, что нужно. Ну и там у меня сохнут все, кто должен сохнуть. Я уже забываю, что я записываю ролики серьезно, потому что вот так вот дни пролетают вообще. В общем, что? Вчера я сказала вам, что уже пойду домой, уже все. Вот, и я пошла домой. Там мне было немножечко плохо, ну, в общем, не об этом. Вечером мы с Кристюшей пошли в светофор. Я там люблю покупать рыбные котлеты и вичи. Очень вкусные, обожаю их. Вот, и зашли в Fix Price. В Fix Price мы зашли. Вот, там все новогоднее. Я ничего не взяла, сразу предупреждаю. Мне надо вот для этого товарища, это я уже еще раз покрасила, мне надо для этого товарища найти гирлянду хвойную, которую я помогла вот здесь вот по торцу либо приклеить, либо как-то прикрепить, чтобы закрыть вот этот вот стрёмный край. Вот, ну такого я у нас не нашла, соответственно, доехать куда-то в город прям. Вот, может быть, на выходных съезжу, не знаю, еще как бы не думала. Сегодня я сделала 3 игрушки. Вот. И надо мне начинать распил Дедушки Мороза. Вот, сейчас, наверное, попрошу Кристюшу, чтобы она мне покушать принесла. Потому что кушать-таки хочется. А так, в целом, немножечко еще поработаю, загружу сушилку. У меня по плану надо сделать эту кикимору и щелкунчиков. Вот. Все будут классические, в красном цвете. Их очень часто спрашивают. Вот у меня там бардак. А я сижу, загружаю видео игрушек, которые я сделала. Вот, пожалуйста. Ой, вам видно там? Я просто уже, честно, вставать не хочу. Вот. Тут у меня еще тоже бардак, тут ничего не установлено. Игрушки мои висят. Вот. Не знаю, как я это все буду вот здесь вот декорировать, но как-то буду. В общем-то, как-то буду. О, спина. Такие вот дела. И опять я забыла, в общем-то, что я снимала. Но это как обычно. Мы уже с Кристюшей съездили в торговый центр по делам. Вот, уже приехали давно. Я приготовила вкусный салат с морской капустой. Что-то мне так очень сильно захотелось йода, скажем так, потому что морская капуста, она же очень полезная. Вот, и мне что-то так сильно захотелось. Прям, ну, бывает такое, что прямо, знаете, так вот. Вот, зашли на ВБ. Я заказывала там миниатюрщину разную. В этот раз заказывала лягушек. Но мне они нужны для работы. Вот, так что 12 штук. И заказала себе тренажер. Я видела его в ТикТоке. Сейчас покажу вам. В общем, может, кому-то попадалась такая ерунда в этом интернете. Я вообще жертва ТикТока, скажем так. Вот он вот так вот выглядит. С утяжелителем, с таймером. И, в общем-то, сам круг. Вот.
Я очень захотела, и Зося мне его купил. Это я уже дополнительные снимала, потому что мне оказалось много. Оказывается, у меня не такая, знаете, и большая талия, как я на первый взгляд подумала. В общем, смысл этой фигни таков, что ты одеваешь... Ну, это своего рода хула-хуп. Помните, раньше просто обруч крутили для талии? Ну, а в этом смысл немножечко другой. То есть одеваешь вот этот круг плотно к себе на талию, да, и вот этот вот прям, ну, он такой тяжелый, он должен, бегунок это должен ездить вокруг тебя, то есть, ну, типа крутишь, ну, махаешь талией, в общем-то, за здрасте. Вот, так что я жертва ТикТока, и мне очень захотелось его попробовать. Вот. Ну, Зося мне не отказал. Зося сказала, да, хорошо. И в подарок положили вот этот вот пояс. Так что скоро я буду с осиной талией, надеюсь. Вот. Вот такие вот дела. Отстаньте, женщина. Завтра мне нужно зайти в местный промтоварный магазин. Зося сказала купить себе чайник в мастерскую. Но его там реально прям не хватает. У меня там есть кипятильник, все. Но очень тяжело кипятильником заваривать крахмал. Вот, поэтому он сказал, покупай себе чайник. Вот завтра пойду, посмотрю, что есть. Не факт, конечно, что я найду, потому что в торговом центре сегодня не нашла нормального. Ну, такого, знаете, чтобы не сильно дорого, потому что, ну, я же не могу правильно обеспечивать свою мастерскую покруче дома. Понятное дело, что нет. Ну, скажем так, мне чайник нужен не только кофе пить. Вот, поэтому вот так вот. Буду с вами прощаться. Завтра с вами увидимся. Завтра, по идее, мне должны... Вот вы видите, я вообще какая-то вот серебряночка. Прям девочка-серебряночка стала. Чувствуется, да, сразу, что 36 стукнуло. Капец. Завтра мне на работу. Прям, знаете, сегодня прям с удовольствием поработала. Собрала, кстати, каркас Деда Мороза. Так что завтра буду уже его потихонечку собирать, приводить во внешний вид нормальный. Вот. Завтра еще щелкунчиков. Ну, в общем, не буду наговаривать, потому что планы меняются по щелчку. Вот. Буду крутить свой хула-хуп. Вот. И все мне будут завидовать, какая у меня осиная талия. Ну, чем бы дитя не тешилось, понятное дело. Всех целую, обнимаю. Всем пока-пока. До завтра, мои хорошие.